Привет, привет, дорогие звуколюбители! Сегодня я хочу посвятить выпуск вопросу выбора колонок, который непременно возникает в обсуждении любого видеообзора акустической системы, которую я публикую. Для тех, кто спешит, я могу коротко сказать, что для более верного выбора колонок необходимо либо потратить на это время, приложить некоторые усилия, освоить некоторые знания, опыт предыдущих товарищей, либо переплатить, что, впрочем, все равно не гарантирует хорошего, лучшего, оптимального результата, оптимальной затраты средств и получения оптимально хорошо для вас звучащей системы. Поэтому я все-таки бы настаивал на изучении вопроса. Но, впрочем, если вы смотрите это видео, то значит, что именно этим вы и заняты, рассчитывая от меня, в частности, получить какие-то знания, которые вам могут быть полезными для выбора акустической системы. И вы правы, конечно, вы правы. Так и надо поступать, надо смотреть. Надо читать, надо думать. Конечно, хорошо, когда у вас есть техническое образование, музыкальный опыт какой-то, в хорошем смысле. То есть я не имею в виду, что вы много чего-то слушали, а о том, что вы уделяли этому время для понимания, формирования музыки. У вас есть музыкальный вкус, вы готовы отличить зерна от плевел в музыкальном плане, и вам тогда будет легче определиться с выбором акустической системы. Выбор будет более легким, кстати, а результат будет более ожидаемо приятным для вас. Итак, прежде всего при выборе акустической системы ему предшествует некая инициализация проекта. То есть кто-то должен инициализировать проект, обозначить проблему, что, предположим, в доме нет колонок, либо в доме колонки устарели безнадежные, или просто есть осмысленное желание их обновить до какой-то, опять же, осмысленно понятой, выстраданной кондиции. То есть, либо это громкость, либо это качество звучания, что хотелось бы как бы. Либо это, что-либо еще, не знаю, переход на новый этап качество музыки, которую вы слушаете, и вы хотите этому посвятить некое новое устройство, приобрести для того, чтобы реализовать свои амбициозные такие планы. То есть, постановка задачи является, в общем, 90% успехом этого вашего проекта, этого вашего предприятия. Чем точнее вы поставите задачу, как у врача, например, тем вероятнее вы получите ожидаемый, правильный, хороший, позитивный результат, которым будете потом наслаждаться, а не сожалеть о том, что я не сказал врачу, что у меня сзади тоже вавка есть. Это грубо так. Ладно, давайте машины. Вот автомобили, надо же оговорить все абсолютно. Вот отдаете вы ее на точку детейлинга и говорите, что она должна и сиять, и блестеть, и форсаж должен быть, и пимпочка, чтобы глушитель отключался, и звездное небо в салоне, чтобы, и еще какие-то плюшечки, может быть, с какими-то деталями автомобиля. И тогда из этого детейлинга вам реально выкатят машину, которую вы ожидали увидеть, потому что если вы чего-то не скажете, вы этого и не получите, вероятнее всего, потому что хотя отдел маркетинга этого детейлинга, вероятнее всего, вас нагрузят какими-то букетом штук, которые могут вам предложить, сервиса и услуг. И это правильно. Вот для этого и нужен отдел маркетинга, чтобы вам это напомнить. Однако от вашего уровня образованности, от вашего уровня культурного развития вообще, где вы находитесь, будет зависеть о том, как вы воспримете эту информацию, в том числе в магазине, где продают аудиотехнику. Нагнать лапши на уши я могу и очень квалифицированно, очень классно. Также это могут сделать продавцы, причем зачастую лучше, чем я, потому что с той безапелляционной наглостью, с которой они это делают, мне просто язык так не повернулся вам сказать. Например, заявить, что в таких колонках есть 6-дюймовый сабвуфер, например. То есть, как? Есть сабвуфер? Да, берем. Вот, понимаете, таким образом. Это работает. В то время я как инженер вам просто сообщу какие-то аспекты, на которые следует обратить внимание. Итак, в идеале колонки, которые вы должны искать, я так понимаю, это универсальная, недорогая и небольшая по габаритам система.
Многие люди сетуют на каждый из этих трех пунктов. У более продвинутых вот это слово универсальное более популярно, потому что они не хотят приобретать жанрово заточенную технику, которая хорошо работает в каком-то жанре музыки и пасует в остальных. Речь идет о том, что люди хотят все-таки приобрести всеядную систему, аудиосистему, которая сможет удовлетворить потребности, ну, в частности, если живут вместе муж с женой, то и для нее звучание будет приятным на той музыке, которую они слушают. Это довольно важно, потому что если это у вас 2 кубометра, эти огромные колонки какие-то с широкополосным динамиком, то, как я уже говорил, кроме джазовых трио, на них ничего особо так слушать нельзя. Вот. А для того, чтобы можно было слушать все, вот об этом мы с вами дальше и поговорим. Однако еще надо говорить несколько моментов. Например, колонки бывают нескольких типов. Давайте я перечислю так, навскид буквально. Вот портатив, некая мультимедиа, это колонки на столе, которые стоят в ближнем поле, озвучивают, например, события у вас на столе, там от монитора или что у вас там есть. На комнату, это домашка обычно называется, хай-фай когда-то раньше это называлось. Это уже дорогие компонентные аудиосистемы, которые более точно соответствуют понятию высокой верности звучания, безусловно. И некая техника далее про аудио, это в расчете на танцпол, ну, скажем так, озвучивание какой-нибудь кафешки, небольшого дансинг-пола, что-то такое. Ну, короче, уже это не комната, это, ну, какое-то уже пространство. Конечно, небольшое, то есть не стадионы, даже не школьный спортивный зал, где иногда проводили танцульки, по крайней мере, в дни моей молодости. И также отдельно я бы выделил системы многоканальные. Ну, в прошлом 5.1, сейчас это и Dolby Atmos, и еще какие-то многоканальные системы, которые позволяют получить объемное звучание, действительно крайне желаемое и необходимое для просмотра видеофильмов, киношек, экшенов, которые без звука теряют, ну, на мой взгляд, 50% драйва, собственно говоря. Ну и некоторая музыка пишется в таком формате. Я не сторонник, однако это безусловно эффектная штука. То есть, поэтому имеет смысл и сымитировать систему даже грубо 5.1 какой-нибудь стереопарой или моносистемой, я считаю невозможным. О моносистемах это отдельный вопрос. Вообще говоря, их проще изготавливать, поэтому они немножко, может, дешевле стоят. При том же, допустим, развиваемом звуковом давлении и том же, допустим, заявленном диапазоне частот, и даже более глубоком, потому что в одном ящике будет установлены 2 низкочастотных излучателя, они имеют некое преимущество между раздельными вот этими корпусами. Короче говоря, моносистема хороша. Я в юности слушал именно моносистему, которая питалась от магнитофона Ростов-102 катушечного стерео. Я это все сводил. Тогда я научился наконец делать смесители, делители в моносигналы. Оно у меня там звучало. Это был гитарный комбик Regen 30. Но не надо с меня брать пример. Я, во-первых, старый, я не в фокусной группе. Я надеюсь, что вы моложе и у вас перспектив больше. Вы обладаете больше информации, вам доступна предельно качественно записанная музыка. И для того, чтобы ее достойно воспроизвести, конечно, нужно выбрать под стати контроль. Контролем здесь я называю устройства, которые звучат. Электромеханические преобразователи, коим является динамик. На него подается некий электрический сигнал. Он создает сотрясание воздуха, которое мы называем звуком. И вот именно о параметрах вот этого самого вайба мы с вами сегодня говорим. Звучание лучше всего, правильнее всего бы передавалось идеальным источником вот этого электромеханического преобразования. Это должен был быть, ну, теоретически, по крайней мере, это должен быть точечный источник, один, конечно, обладающий бесконечным звуковым давлением, в бесконечном диапазоне частот, не вносящий искажения, так называемый линейный источник.
Но таких, разумеется, нет. Нет ничего даже рядом и близко приближающегося. Но техника черепашьими шагами все-таки к этому ползет. И когда-нибудь те, кто останутся жить на этой планете, возможно, увидят вот такую вот штуку. Но пока ее нет, будем говорить о реальных вещах. Значит, правильнее всего была бы одна полоса, конечно, потому что любое дробление полос связано с переходом от одного преобразователя к другому преобразователю, который обладает разными динамическими характеристиками, и даже при создании правильного стыка, вот этой сшивки, связки, возникает некий диссонанс, вызванный тем, что этот динамик букву А воспроизводит вот таким образом, этот воспроизводит букву А совершенно другим способом. Те же частоты, те же шевеления воздуха, но он делает это по-другому. И вот накладываясь друг на друга в некой совместной полосе пропускания, в зоне совместного звучания, возникает диссонанс. Это выражается в фазовых характеристиках в основном. Вот. Часто коверкается амплитудно-частотная характеристика. И на слух это замечательно слышно. Вот этот или этот динамик воспроизводит ту или иную частоту. Поэтому, короче говоря, сшивка вещь нежелательная, но без нее никак, потому что один излучатель, как мы только что сказали, как бы не справляется, он не может озвучить, достойно озвучить, качественно озвучить такую широкую полосу частот, еще и жанра независимая при этом накладывается и прочие плюшки, о которых мы говорили. Да, и еще и габариты, то есть чаще всего люди сетуют на то, что у них колонки, что это огромные колонки. Вот это вообще для них это гробы, скажем, там назовут. А речь идет о мультимедиа, которую я часто обозреваю. Люди говорят, вот что-нибудь поменьше, потому что это не влазит. Что у них там навалено у этих людей на столе или рядом со столом, я не знаю. Но так как это невероятно часто упоминаемая проблема, то я даю должное, значит она и есть, значит да, габариты играют роль. Хотя подумайте, вот смотрите, вот этот 15 литров ящик, да, если бы я сделал напольные колонки, они бы занимали ровно столько же места, а литров тут было бы уже, наверное, 50-60. Если бы вот так вот сделал, было бы 100 литров, предположим. А в 100 литрах, ребята, можно сделать очень неплохо звучащие колонки. В то время как в этих я изгалялся, из Васеньки последние 5 грамм выжимал, понимаете? Но это отдельная тема, она вот касается больше технической реализации, то есть инженерии некой. А мы же говорим о пользовательских вещах, штуках, которые вы можете выбрать, из которых вы можете выбрать. Итак, две полосы все-таки делаются по бедности, потому что на одну полосу это либо безумно дорогой какой-то динамик, либо он требует огромных габаритов этой акустической системы и вообще звучит как бы не универсально, а заточено на каких-то музыкальных жанрах. А две полосы это наиболее популярный формат, вы, наверное, уже заметили. То есть большинство все-таки акустических систем, колонок, выпускается в формате двухполосной системы. То есть некий твиттер и некий вуфер. Вуфер несет основную нагрузку, в основном в нем лежит диапазон частот, тоники, по крайней мере, звучащие в любом музыкальном произведении. А твиттер воспроизводит гармоники, от которых в значительной степени зависит достоверность звучания, верю, не верю, даже без Станиславского. При этом появляется проблема с этим самым кроссовером. В то же время последние десятилетия появились электронные кроссоверы, цифровые, на базе аудиопроцессоров, которые делают это невероятно хорошо по сравнению с тем, что я делал для вот этих колонок. А делал я это, во-первых, потому что хотел сделать это каноническим решением, таким классическим, то есть пассивные колонки, пассивный и отдельный усилитель. Но в то же время, как с электронным кроссовером, это некая интегрированная система, в котором в одном ящике и усиление, и коммутация обычно, и управление, и, соответственно, излучатели какие-то стоят. Итак, что-то мне в сторону понесло. Все-таки двухполосные системы в основном решают задачу, и, видимо, вам придется выбирать из них. Потому что трехполосные системы делаются тем более по бедности. Там граждане пытались сэкономить. То есть разделить задачу, делегируемую вуферу, на частично оставить ему, облегчив ему верхнюю часть диапазона, а средний диапазон, верхняя часть
мидвуферного диапазона и отдать некому миду, то есть среднечастотному динамику, который специализированно выпускается, разрабатывается, проектируется, выпускается для решения этой тонкой музыкальной задачи. Он значительно легче, у него значительно легче подвижная система, которая определяет как бы скорость, с которой динамик излучателя реагирует на изменение электрического сигнала. И у него невероятно больше шансов грамотно отыграть тот самый музыкальный трепетный диапазон, который отличается музыкантами, продвинутыми аудиолюбителями, меломанами, который имеет смысл анализировать в плане музыки. Получается трехполосная система, но это дороже, как правило. Это, видите, и динамиков больше, что в производстве делает колонку сложнее. Также усилительная часть, допустим, конечно, более развита, но это уже не столь заметно. Тем не менее, это, короче говоря, более дорогая система в общем случае при одинаковом классе и усиления и излучателя с двухполосной системой. Это дороже, но якобы она более деликатно отыгрывает поставленную ей задачу. То есть она решает ту же задачу с тем же частотным диапазоном, практически как двухполосная система. Но делает это качественнее. Вот, кстати, вот этот динамик, мид-вуфер, ему сейчас здесь в этой двухполосной системе поручены обе задачи, и мида, и вуфера, ну и твиттер, соответственно. Но я мог сделать здесь, расположить, допустим, здесь расположить среднечастотный динамик, мид, а здесь расположить твиттер, и получилась бы трехполосная система на базе того же вуфера, того же порта резонатора, то есть он бы обеспечивал те же параметры в низкочастотном диапазоне, и в высокочастотном диапазоне тоже те же параметры, а вот мид бы он отыгрывал деликатнее. И вот за эту деликатность приходится платить. Но об этом это нужно понимать. То есть просто так заказывать себе более развитую систему с большим качеством, если вам медведь на ухо наступил, нет смысла никакого. Тем более современные стили музыки, вот эти вот все не хоп-он-хоп-офф, хип-хопы рассчитаны, в общем, на достаточно примитивный псбух, то есть там посередине особо ничего и нету. Поэтому прям такие затрачиваться я бы не рекомендовал. Ну а те, кого интересует все-таки более интересный звук. Да, кстати, интересный звук, нельзя сказать, что у трехполоски он будет интереснее. Напротив, он будет более нейтральным, что сделает его менее вкусным для многих. И многие люди отличают трехполоску как более пресное звучание, неинтересное, более мониторное звучание. Как известно в студиях, мониторы не должны иметь характерности звучания, должны нейтрально отображать музыкальный поток для того, чтобы на любой потом акустической системе результат, сведенный с этим контролем, оказался бы нейтральным, одинаково правильно. То есть я хочу отметить, что на слух определить трехполосную или двухполосную систему может только человек, которому она действительно нужна. Потому что если вы очевидно не отличаете, то вам нет смысла переплачивать, гоняться за ней и так далее. При этом подавляющее большинство людей выбирает более яркий, характерный звук любой акустической системы, в смысле желаемой акустической системы именно за эту характерность. То есть только она звучит вот так. На самом же деле, допустим, предположим, мой голос, который вы сейчас слышите из своей акустической системы, он вот здесь в комнате звучит вот именно конкретно вот так. Без предукрас, без рюшечек, понимаете, рюликсов и бантиков. Он вот такой, как есть. И не надо его украшать. То есть украшать его может, допустим, вот слушатель, на свой вкус, но чем лучше у него вкус, чем выше у него культурный уровень, тем, в общем, он меньше будет крутить, а будет стремиться к тому, чтобы услышать Юрин голос. Вот просто. Плохой, да, грубый, вот у меня дикция плохая, зубы у меня плохие. Все так, но вот именно мой голос для того, чтобы услышать. Потому что, безусловно, вы будете покупать акустическую систему для того, чтобы слушать Юрин голос. Вы будете слушать, чтобы слушать любимого своего исполнителя.
Ну, допустим, вокалиста, хотя музыка вообще состоит в основном из инструментальной части, гениально отыгранная, там, скрипка, рояль, БСО, не знаю, рок-группа. Ну и вокал, допустим, тоже. Так вот, вокал лучше услышать тот, который реально звучал где-то там в записи, чем приукрашенный, выдуманный вот этой электроникой несовершенной, вот этими несовершенными преобразователями часть. Короче говоря, трехполоска, двухполоска – это тонкий философский вопрос, я бы сказал. К этому, до этого надо дорасти, вот правильное слово, наверное, так звучит. Надо дорасти до этого решения. И потом решить, возможно, что вы хотите таки, да, однополоску, вот, вообще, вот так вот. Или четырехполоску, или пяти, отдав, делегировав, опять же, некие полосы частот, некие регистры каким-то конкретным исполнителям. Ну, в частности, например, вот колонки Dali, которые я обозревал, которых твиттер составной состоит из купольного и ленточного твиттера. Вот, они делегировали часть высокочастотного диапазона классики купольнику, который подхватывает от 2,5 кГц высокочастотный сигнал, а на 14, там где этот купольник вздыхает по той причине, которую я показывал в своих видео, там где сканирование на клипеле лазером, как работает тканевый купол, отвратительно совершенно, с повышением частоты. Вот там делегируется это все ленте. Вот, пожалуйста, вам образец четырехполосной системы. Да, такие дела. Это я разошелся. Вообще говоря, речь идет в основном, конечно, о выборе небольших колонок, так называемых мультимедиа, но я хотел вам рассказать, вывалить как бы на вас все, что знаю, чтобы вы там себе разгребли, что вам надо, что не надо. Такие дела. Итак, о размерах мы поговорили, что в большем размере легче получить выше качество звучания при прочих равных условиях, классе, там, производителе, концепте и так далее. И цена остается, то есть бюджет, который вы готовы потратить на эту систему. Я понимаю, что вы сейчас скажете одну цену, а реально пойдете покупать, разведете сами себя вдвое дороже или в 1,5 раза. Это обычная история. Я также точно туфли себе покупаю или еще что-нибудь. Ну, такая природа человека, просто жадность, она как бы... И перспективу, на перспективу, чтобы она у меня годы жила, вот эти туфли, чтобы у меня жили годы. Проживу ли я эти годы, я не знаю. Короче говоря, мне не нужна вечная игла для примуса. Колонки мне вечные тоже не нужны. Например, золотую эру аудио, они были совершенно другими. Ценилось другое, ну, кроме результата. Результат ценился тоже. Детальность, динамика, достоверность звучания, вот это, пожалуй, основные критерии, просто которые я пытаюсь выразить в технических подробностях, которые могут вам пригодиться для выбора живой модели в магазине. Такие дела. Также еще есть вариант, многие аудиолюбители пытаются собрать себе, то есть собирают себе колонки сами или допиливают уже существующие колонки, как то играются с портом, увеличивая, уменьшая, вот таким образом перенастраивая резонатор. Я противник этой штуки, потому что я считаю, что все, что могли на фабрике, в лабораториях, где разрабатывали эти колонки, они уже сделали. И любое рассогласование заложенных опций, оно приведет к развалу такой тонко сконструированной модели системы. Ну, как здоровье человека, например. Где-то там что-то испортится, начнет портиться другое, что-то вообще в другой части тела. Ну, это грубая аналогия, но я надеюсь, вы понимаете, о чем я говорю. Поэтому мы все-таки, как взрослые люди, зарабатываем деньги одним образом, тратим их другим образом. И вот я говорю о том, чтобы купить колонки, для этого их надо просто только выбрать, не надо допиливать. Ну, хотя, если вы рукастый человек, опять же, для этого у меня есть там несколько сезонов, где я показываю пошагово, как я с показом всех процессов, которые необходимы для создания колонки, проектирования, создания, построения и вот наслаждения этим всем результатом. Итак, если купить колонки, все-таки верность поставленной задачи предельно важна, как все это так долго я рассказывал. Бюджет, который вы готовы на это потратить, чтобы его хватило для того, чтобы удовлетворить вашу хотелку. И доступность там, не знаю, в вашем регионе или вообще для вас,
желаемой модели. Ну, например, вот там у Дифара вышла модель MR5, она в Украине не продается, например. Ну, то есть, вот хочет человек, вот есть у него деньги, а стоит она предельно мало, значит, а взять не может. Ну, говорят, из Польши гоняют левые какие-то люди. Ну, хорошо, то есть только так. Многие не приемлят левых путей, поэтому хотят купить именно у представителя с гарантией, со всем гаммозом, сертификатом и так далее. Да, здесь в Европе, кстати, такое не прокатит. Тут где-то привезли, откуда-то продали, за это еще и посадить могут, в общем-то. Да, такие дела, дорогие друзья. Возможно, вы ожидали чего-то другого от этого выпуска, чтобы я говорил, покупайте вот эти отколонки, они закрывают вопрос. Нет, этого не будет. Ну, если вы смотрите меня не первый день, как бы, то знаете, что я таких вещей себе не допускаю, считаю это непорядочным. Давать конкретные рекомендации какие-то. Вот. Затем пока давайте здесь выписаю в комментариях, попробуем обсудить эту тему, если нужны какие-то дополнения, с удовольствием сделаю еще какое-нибудь видео на эту тему. Затем пока, auf Wiedersehen, дорогие мои.